Здравствуйте, друзья! Я очень рада вас приветствовать на канале по вязанию. Зовут меня Лара. И в этом видео я хочу предложить вашему вниманию вот такой вот интересный узор крючком. Посмотрите, какой он фактурный, с такими деликатным ажуром. Такие просветы легкие, небольшие. Включает в себя этот узор и пышные столбики, и выпуклые столбики. Посмотрите, как это интересно выглядит. Мне очень понравился этот узор, и я начала вязать себе таким узором джемпер. И вот хочу тоже с вами поделиться. Возможно, кому-то из вас тоже понравится этот узор, и вы захотите связать себе какие-нибудь изделия. Схема узора включает в себя элементы достаточно простые в исполнении. Сейчас мы с вами провяжем весь раппорт узора с дополнительными рядами. Раппорт узора включает в себя 10 петель, и нам необходимо набрать количество петель, которое кратно 10, и плюс еще одна петля для симметрии. В высоту раппорт узора составляет 4 ряда, но в начале вязания нам необходимо еще связать 2 дополнительных установочных ряда один раз. То есть только в начале вязания. И далее потом с 3 по 6 ряд мы будем с вами повторять раппорт узора в высоту. Друзья, хочу обратить ваше внимание, что в схеме участвуют пышные столбики. Я их провязывала как пышный столбик, который состоит из 3 столбиков с накидом. Для образца я наберу цепочку из воздушных петель в количестве 31 воздушная петелька. И набираем. Вот что у меня получается. Такая цепочка из 31 воздушной петли. Первый ряд. 3 воздушные петли подъема над первой воздушной петли основания. Воздушная петелька. Пропускаем 2 петельки основания. 1 и 2. И в 3 провязываем столбик с накидом. Воздушная петелька. И далее следующие 3 петельки основания мы провязываем 3 столбика с накидом. Первый, второй, и 3. Воздушная петелька и столбик с накидом. Воздушная петелька. Пропускаем 2 воздушные петли основания. 1, 2. И в 3 провязываем пышный столбик, который состоит из 3 столбиков с накидом.
Не довязываем до конца столбик с накидом. Раз, в эту же петельку провязываем, не довязывая, второй столбик с накидом. И в эту же петельку провязываем, не довязывая, третий столбик с накидом. Подхватываем нить и проводим ее через все петельки на крючке. У нас получился пышный столбик. Воздушная петелька. И пропуская 2 воздушные петельки в третью петлю основания, мы провязываем с вами группу, такую же группу, как мы провязывали вот эти вот столбики с накидами. 5 столбиков с накидами. Итак, пропускаем 2 петельки основания, вот раз, два, и в третью провязываем столбик с накидом. Воздушная петелька, и подряд провязываем 3 столбика с накидом. Раз. Два. И 3. Воздушная петля и еще один столбик с накидом в следующую петельку основания. Воздушная петля, и пропуская 2 петельки основания, в третью мы провязываем с вами пышный столбик, который состоит из 3 столбиков с накидом. Раз, в эту же петельку, 2, и сюда же 3. У нас на крючке 4 петельки, мы подхватываем нить и проводим их через все петельки. Далее воздушная петля. Пропускаем 2 петли основания и провязываем группу, как мы с вами уже провязали, 5 столбиков с накидами. Итак, пропускаем 2 петельки основания, в третью провязываем столбик с накидом. Воздушная петля и 3 столбика с накидом подряд. Раз, два, и 3. Так, воздушная петля и еще один столбик с накидом. И у нас заканчивается ряд. Мы делаем воздушную петельку и пропускаем 2 петли основания в третью, и она же это последняя воздушная петля, мы провязываем столбик с накидом. Так, 3 воздушные петли подъема и разворачиваем наше вязание. Так, и провязываем 2 столбика с накидом под вот эту вот воздушную петельку. Так, провязываем. Раз.
и 2. Так, 2 воздушные петли, столбик с накидом между первым столбиком предыдущего ряда в группе из 5 столбиков с накидом. Вот сюда мы провязываем столбик с накидом. И следующий столбик с накидом мы провязываем через 3 столбика вот под эту воздушную петельку предыдущего ряда. Итак, столбик с накидом. Так, 2 воздушные петли. И теперь нам необходимо связать 5 столбиков с накидом, 2 столбика перед пышным столбиком предыдущего ряда, 1 столбик будет над этим столбиком пышным и 2 столбика с накидом после пышного столбика. Итак, провязываем 2 столбика перед пышным столбиком, 1, 2. Следующий столбик с накидом в вершину пышного столбика. И 2 столбика с накидом после пышного столбика. Вот в эту воздушную, под эту воздушную петельку. Так, это у нас 4 и 5. Далее 2 воздушные петли. И следующие 2 столбика мы будем провязывать перед группой из 3 столбиков. Один перед и второй после. Итак, столбик с накидом. Провязали. И сразу же провязываем столбик с накидом после 3 столбиков предыдущего ряда. Вот здесь вот в этом промежутке, там где мы вязали воздушную петельку. 2 воздушные петли. И теперь нам необходимо связать такую же группу из столбиков с накидами, как мы только что с вами провязывали вот в этом промежутке над пышным столбиком. Итак, 2 столбика с накидом перед пышным столбиком. Третий столбик с накидом над пышным столбиком. И 2 столбика с накидом после пышного столбика. Две воздушные петли. И далее нам необходимо связать 2 столбика с накидом вот над этой группой столбиков с накидом предыдущего ряда. Делаем накид и под воздушную петельку предыдущего ряда провязываем столбик с накидом. И сразу же провязываем столбик с накидом через 3 столбика под воздушную петельку. Далее 2 воздушные петли. И мы теперь провязываем 2 столбика с накидом в окончании ряда под воздушную петельку. Раз. И 2. И последний столбик с накидом мы провязываем с вами в третью петельку подъема.
Так, отсчитываем. Она у нас перевернутая, но можно отсчитать и провязать в третью петельку. Далее с вами провязываем третий ряд. 3 петельки подъема, разворачиваем вязание и во второй столбик провязываем столбик с накидом, воздушная петелька, и провязываем с вами выпуклый столбик в третью петельку предыдущего ряда, в третью столбик предыдущего ряда. Вот у нас этот третий столбик. Мы крючком огибаем его ножку, вот так. Захватываем нить, выводим и провязываем столбик с накидом. Так, теперь воздушная петля, и под эти скрещенные столбики, вот мы с вами 2 столбика провязывали, огибая вот эти 3 столбика, эту группу из 3 столбиков, мы провязываем пышный столбик из 3 столбиков с накидом. Раз. Делаем накид. 2. Делаем накид. И 3. На крючке у нас 4 петли. Мы вытягиваем нить через эти все петельки. 1 воздушная петля. Перед нами группа из 5 столбиков. Под первый столбик, под его ножку мы провязываем выпуклый столбик. То есть мы ножку огибаем, выводим крючок, подхватываем нить, выводим ее и провязываем столбик. Воздушная петелька. И далее мы провязываем 3 подряд столбика с накидами. Так, 1, 2, 3, воздушная петля, и последний столбик, 5, мы провязываем выпуклый столбик. Вот так вот огибаем ножку, подхватываем нить и провязываем столбик. 1 воздушная петля, и под эту галочку мы провязываем пышный столбик. Так, 1, 2, 2, 3. И подхватили нить и протянули ее через все петельки на крючке. 1 воздушная петля, и над этими 5 столбиками мы с вами провязываем такую же группу с 2 выпуклыми столбиками, с воздушными петельками и обычными столбиками с накидами. Итак, под первый столбик, огибая ножку этого столбика, мы провязываем выпуклый столбик с накидом. 1 воздушная петелька, и подряд мы провязываем с вами 3 столбика с накидами.
каждую вершину столбиков предыдущего ряда. Воздушная петля и выпуклый столбик под последний столбик из этой группы. Огибаем крючком ножку столбика, выводим петельку и провязываем столбик с накидом. Воздушная петелька и опять провязываем с вами пышный столбик. Раз, два, и все петельки сбрасываем с крючка. Воздушная петелька и заканчиваем ряд, провязываем один столбик выпуклый так, провязали, воздушная петля и провязываем подряд 2 столбика с накидом. Так, один. Так, и второй в третью петельку воздушных петель подъема. Мы с вами провязали первый ряд раппорта узора. Второй ряд раппорта узора, а в нашем образце это уже 4-й ряд. 3 петельки подъема. Разворачиваем вязание. И между выпуклым столбиком и столбиками с накидами мы увязали воздушную петельку, и сюда мы провязываем столбик с накидом под эту воздушную петельку. Далее 2 воздушные петли. Точно так же, как и во втором ряду, здесь в 4-м, немного у нас сместился в шахматном порядке рисунок. Перед каждыми пышными столбиками, вот в этом ряду у нас пышные столбиками, мы будем провязывать группу из 5 столбиков с накидом. То есть 2 столбика с накидом перед пышным столбиком, один столбик с накидом над пышным столбиком, его вершину, и 2 столбика с накидом после пышного столбика. Так, вот что у нас получилось. 2 воздушные петли. И теперь мы видим перед собой группу из 3 столбиков. И их над ними мы провязываем галочку из 2 столбиков с накидом. Делаем накид, провязываем столбик с накидом перед этими столбиками. И также мы провязываем столбик после
этой группы столбиков. Вот такая вот галочка вверх тормашками у нас получилась. 2 воздушные петли. И далее точно так же мы провязываем группу из 5 столбиков с накидом. 2 провязываем перед пышным столбиком. Далее провязываем над пышным столбиком. И 2 столбика с накидом провязываем после пышного столбика. Две воздушные петли. Далее столбик с накидом. И следующий столбик с накидом мы провязываем, пропуская 3 столбика с накидом в предыдущем ряду. 2 воздушные петли. И опять нам необходимо провязать 5 столбиков с накидом перед пышным столбиком. Так. Раз, два. Третий провязываем над пышным столбиком его вершину. И 2 после. Так, провязали 2 воздушные петли и провязываем столбик с накидом и столбик с накидом в третью петельку воздушных петель подъема предыдущего ряда. Мы с вами связали 4-й ряд по схеме, и этот же 4-й ряд является у нас 2-м рядом раппорта узора. 3-й ряд раппорта узора, 3 воздушные петли подъема, разворачиваем вязание. Воздушная петля и выпуклый столбик в группу из 5 столбиков предыдущего ряда. Под первый столбик провязываем выпуклый столбик. Воздушная петля. 3 столбика с накидом. Воздушная петля и выпуклый столбик в 5-й столбик предыдущего ряда. Вот такая группа. То есть вы обратили внимание, что в 3-м ряду мы провязываем аналогичные группы из наших и пышных столбиков, и выпуклых, но в шахматном порядке теперь. Так, теперь воздушная петля
И над галочкой мы провязываем пышный столбик. Элементы все повторяются, но в шахматном порядке. Так, и сбрасываем все петельки. Воздушная петля. И далее мы провязываем такую же группу из 5 столбиков, 2 из которых выпуклые. Итак, первый выпуклый столбик. Воздушная петелька. 3 столбика с накидом подряд. Раз, два, и 3. Воздушная петелька и выпуклый столбик с накидом под 5 столбик с накидом предыдущего ряда. 1 воздушная петля. И опять же мы провязываем под галочку пышный столбик. И сбрасываем все петельки. Воздушная петля. И также мы провязываем группу с выпуклыми столбиками. Первый выпуклый столбик, воздушная петля, 3 столбика с накидами подряд, друг за другом. Так, воздушная петля, выпуклый столбик под ножку 5 столбика с накидом предыдущего ряда. Воздушная петля. И заканчивается ряд у нас столбиком с накидом в 3-ю петельку подъема от предыдущего ряда. Так, вот что у нас уже вырисовывается. Видите, какой объем, фактура. Так, и вяжем мы с вами 6-й ряд по схеме, или это же 4-й ряд раппорта узора. 3 воздушные петли подъема, и разворачиваем вязание. И провязываем 2 столбика с накидом. Две воздушные петли. Столбик с накидом перед группой из 3 столбиков. Вот после выпуклого столбика предыдущего ряда провязываем столбик с накидом. И сразу же провязываем столбик с накидом
после 3 столбиков с накидом предыдущего ряда. 2 воздушные петли. И теперь точно так же, как мы уже с вами вязали в других рядах, мы провязываем 5 столбиков с накидом рядом вокруг пышного столбика предыдущего ряда. Итак, 2 столбика с накидом перед пышным столбиком. Столбик с накидом в вершину пышного столбика. Два столбика с накидом после пышного столбика. Две воздушные петли. Далее столбик с накидом перед группой из 3 столбиков предыдущего ряда. И сразу же столбик с накидом после этой группы. 2 воздушные петли. Такие же элементы мы с вами вязали во втором ряду. Это все повторяется. И точно так же мы с вами продолжаем вязать перед пышным столбиком у нас 2 столбика с накидом. Столбик с накидом в вершину пышного столбика. И 2 столбика с накидом после пышного столбика. Две воздушные петли и галочка у нас над этой группой столбиков. Провязываем столбик с накидом и сразу же провязываем столбик с накидом, пропуская 3 столбика с накидом предыдущего ряда. 2 воздушные петли. И заканчивая ряд, нам необходимо провязать 3 столбика с накидом. Первый столбик с накидом, второй столбик с накидом и третий столбик с накидом в третью воздушную петлю подъема предыдущего ряда. Так, и мы с вами провязали полностью раппорт узора. Это лицевая его часть. Вот здесь хорошо просматриваются выпуклые столбики с накидами. Видите, пышные столбики. Такой узор фактурный. А это изнаночная его сторона. Вот такой интересный, на мой взгляд, узор, достаточно простой, очень легко запоминается, но в то же время очень интересно выглядит. Давайте я вам покажу. Я уже начала вязать джемпер. И вот посмотрите, как это выглядит на большом полотне. Ну, тут, правда, пряжа немного тоньше, чем мы с вами вязали образец. Но в то же время все равно посмотрите, как это
хорошо, красиво выглядит. Вот. Мне очень нравится. Надеюсь, вам тоже понравится, и вы с удовольствием свяжете какое-нибудь интересное изделие, примените такой оригинальный легкий узор. Спасибо вам за внимание. Надеюсь, вам было интересно, полезно. Всего вам доброго. До новых встреч. Пока-пока.